Спасибо, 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 спасибо. Ну что ж, мы двигаемся в вере, мы двигаемся к победе. И сегодня такая и будет тема. Вера для победы в кризисных, тяжелых временах. То есть мы как раз живем и выживаем в это время кризисное. Во время COVID-19, во время коронавируса. Кризис это охватывает весь мир. Теперь я о вере проповедую последние 2 дня. И третья тема сегодня у меня о вере. Вера для победы. Во всяких тяжелых кризисных временах. Итак, покажите нам, пожалуйста, местописание Еврея 11:32. Еврея 11:32. Это мы начали проповедовать с Еврея 11, и сегодня продолжаем. И здесь написано, и что еще скажу, не достает мне времени, чтобы повествовать о Гидеоне, о Вараке, о Самсоне, о Иофае, о Давиде, о Самуиле и других пророках. Все эти люди, все эти пророки, которые названы здесь, какие они великаны. Представьте себе, что они вошли в историю. Благодаря чему? Благодаря вере. Вера, когда все было хорошо? Нет. Вера, когда все очень плохо. Когда им всем тяжело было. И благодаря тому, что они проявили веру, в тяжелых временах, Бог их избавил. И они стали героями даже в глазах Бога. Поэтому мы будем рассматривать каждого из них. Поэтому давайте посмотрим этот стих еще раз, чтобы вы увидели все наши герои веры, о котором мы будем расповедовать вам сегодня. Потому что мы все знаем их имена, может быть, но может быть мы не знаем об их подвигах. Мы будем сегодня говорить о подвигах Гидеона. Будем говорить о подвиге Вараке. Будем говорить о подвиге Самсона. Будем говорить о подвиге Иофая. Будем говорить о подвигах Давида. Будем говорить о подвигах Самуила и других пророков. Итак, поехали. Самое главное, что вы должны знать, что победа всякая в этом царстве приходит только через веру. Вера дает победу. Вера дает торжество. Вера дает нам торжествовать и праздновать триумф во Христе Иисусе. Всякая победа приходит только через Иисуса. Победа в жизни, победа в духовных вещах только через Иисуса Христа. Во всех ситуациях наша победа в Нем. 2 Коринфянам, 2 глава, 14 стих говорит, но благодарение Богу, который всегда дает нам восторжествовать во Христе Иисусе. Благодарение Богу, который нам дает торжествовать во Христе Иисусе и благоухание познания о себе распространяет нами во всяком месте. Когда мы побеждаем, мы распространяем Божье благоухание. Когда мы верою преодолеваем ситуации, слава Божья распространяется. Мы покрываем землю, славу Божью, благоухание Бога мы распространяем. Так что мы всегда торжествуем во Христе Иисусе. Это слово торжествуем, это значит побеждаем. Мы всегда побеждаем во Христе Иисусе. Так что вера доставляет нам победу во всех ситуациях. Давайте вернемся туда, откуда мы начали. Евреям 11:32. Речь идет о Гидеоне. С Гидеона и начнем. Гидеон был простым человеком. Он был немощным человеком, слабым человеком. Вначале мы его видим, как он прятался от страха. Мы видели, как он от страха был разочарован.
Он был в унынии, в депрессии. Но, когда Слово Божье пришло к нему, Божье откровение, он встал из депрессии своей, из слабости и немощи своей, и стал во главе войска Господа и принес огромную победу Богу. Судей, книга Судей, 6 глава, 11 стих. Судей. И пришел ангел Господень и сел в Офре под дубом, принадлежащим Иосу, потомку Авиезорову. Сын его Гидеон выколачивал тогда пшеницу в Ташиле, чтобы скрыться от мадианитян, чтобы скрыться. Вроде бы он что-то делал, но это все было, чтобы спрятаться, чтобы скрыться от врагов. Он был немощным, он был слабым, он был боязливым человеком. Но когда Дух Божий пришел к нему, когда Слово Божье пришло к нему, он стал другим человеком. 28 и 29 стихи в этой же главе, 6 глава Судей, 28 и 29, вы видите сейчас. Он, получив Слово Божье, приобрел веру. Такую громадную веру, что он пошел против всей земли, всей страны своей. Вера дает нам дерзновение. Даже противостоять целого государства, целой страны. И это то, что он делал. Он противостоял всю страну. И даже пошел против идола. И не сверг идол этого государства. Он разрушил их, не боясь последствий против него. А если человек это сделает, вы знаете, это и Бог, он не сверг. Это казнь автоматически, это смертный приговор. Но вера дает дерзновение, чтобы мы могли идти и совершать подвиги, которые даже немыслимы. Я хочу, чтобы мы учились у примера Гидеона. Я хочу, чтобы мы все думали о невероятных поступках, которые мы могли бы делать во славу Божью, чтобы прославиться Бога и чтобы освободить нашу землю. В этой же книге Судей, 7 глава, 22 по 25 стихи, мы видели, как Гидеон стал во главе армии. Из немощного, боязливого он вел войско победы. И в 28 стих, 8 глава Судей, 8 глава, 28 стих, мы видели эту победу, которую он принес, когда он разрушил все идолы этой земли. Окей, но помимо, вот, посмотрите, Судей 8:28, так смирились вот мадианитяне, это те, от кого он спрятался раньше. Когда он уже совершил акт веры, пошел дерзновением против них и побил их, они все смирились перед сынами Израиля. И не стали уже поднимать головы своей, и покоилась земля 40 лет в дни Гидеона. От страха, от разочарования, от слабости, он стал силен верой в Слово Господне. Но в этой Евреям 11:32, где мы начинали, первым в этом списке был Гидеон, но второй там был Варак. Кто такой Варак? Давайте выясним. И о Вараке будем считать. В этой же книге Судей, 4 глава, 14 по 16 стих, Варак, мы видим, что Варак был генералом. Он был генерал армии Израиля, но Бог побудил и ему сказал, чтобы он был послушен. И был повиновение Деворой.
a devorat bila jenshina. Devora bila prorokом и судей земли Израиля в это время. И генерал, вы знаете, генерал, он перед никем не преклоняется. Он никого не слушает. Это наоборот, ему все слушают. А тут верою он поверил в слово Бога и пошел в послушание. Вы знаете, порой послушание тоже требуется вера. Чтобы слушаться Богу, нужна вера. Послушание Богу нужна вера. Чтобы слушаться человеку, порой нужно еще больше веры, чем чтобы Богу слушаться. А чтобы слушаться женщиной и принимать женщину как своего лидера, для мужчины, особенно мужчина успешный, великий, воин, генерал, и чтобы он пошел послушание девушке, это надо огромная вера. И за это Бог его прославил. И он вошел в книгу истории. Евреям 11 глава. В 8-9 стихе и Судей 4 глава тоже говорит об этом, что он именно через веру достиг послушания, и это послушание привело их к победе. Он не мог одержать победу до послушания Деворы, но именно после послушания Деворы тогда пошла победа. Бог стал давать ему победу. Следующее, о ком мы будем говорить, в этом списке, который был в Евреям 11:32, это Самсон. Мы все знаем о Самсоне. Самсон был уникальным. Не только в духе и вере, но и физически. Он был человеком мощи и силы. Но не физическая сила дала ему победу. Согласно местописанию в Евреям, мы видим, что он верою победил. Он верою разорвал льва. Он верою это делал. Да, он физическую мощь имел, но он был нормальным человеком. Он не был великаном. Но когда он высвобождал свою веру, он стал сильным. Вера делала его сильным и мощным. И верою он освободил Израиль, детей Израилевых, побил всех врагов Израиля, несмотря на его слабости, которые были у него, да, Самсона. Но Бог его защитил в книге Евреев, в Псалм славы верующих людей, великих людей, мужей Божьих. Так что не позволяйте, чтобы вашу слабость тоже остановила вас. Какие бы ни были вызовы, которые у вас есть, тайны какие-то у вас есть, это не должно вас остановить. Идите вперед и одерживайте победу для Христа Иисуса. Следующее, о котором я могу говорить, это об Иисусе. Наш Господь Иисус тоже одержал победу верой. Матфея 8 глава, 28 стиха по 37 стих. Иисус также ожидает от нас, чтобы мы верою одержали победу, чтобы мы верою покорили царство, творили правду и получили обещание. И чтобы мы разорвали также львов верою. Это Матфея 8, 28 по 37 стихи. И давайте мы вернемся к этому списку, который был. Еще есть другой человек там, человек веры. Судей 11, с 1 по 5 стихи мы видим его историю. Здесь говорится о Иофае, галадитянин. Был человек храбрый. Он был сын блудницы,
To jest jego mama była prostytutką i wszyscy znali об этом. I on nie siedział w depresji, on nie stał sobie żaleć, on nie postawił kres na siebie. To это тоже вера. Поэтому он вошел в историю. Он победил свои обстоятельства. От Галаада родился Ефай, и жена Галадова родила ему сыновей. Когда возмужали сыновья жены, изгнали они Ефая, сказав ему: ты не наследник в доме отца нашего, потому что ты сын другой женщины. То есть они дискриминацию устроили ему. А он пошел верой. И потом, когда у Израиля уже была проблема, и он был настолько великим верой и стал воином великим, что весь Израиль и дом его отца, и те, которые выгнали его из дома, они пришли, поклонились ему и умоляли его, чтобы он пришел и избавил их. Потому что в это время Израиль уже был под гнетом другого государства. И он пришел, одержал победу для них. Он верой победил, одержал победу. И верою выполнил свой обет. А обет у него был сумасшедший, тяжелый. Он сказал, что всякий, кто его встретит по возвращении с войны, он принесет в жертву. И как роковая судьба такая, дочка его единственная встретила его. И верою он пошел на это и принес эту дочку в жертву. Верою он это сделал. По-человечески никто не мог бы это сделать. И Бог почтил его веру. Не его поступок, но его веру. Последний в этом списке мы видим Давид. Давид тоже был мужем веры. Мы о Давиде больше знаем. Он одержал великую победу для Христа, для Израиля, для Бога. Он верой победил Голиафа. Он верой получил трон, наследство. Его родословие стало царственное. Верой. Он верой простил Саула, который его хотел убить и уничтожить. Он упал в грех и верой получил прощение от Бога. А потом верой одержал победу над окрестными народами. И верою он родил наследника, который продолжит свое дело. И еще об одном поговорю. О Самуиле, в этом списке тоже есть. Он тоже верою услышал голос Бога. Верою ходил в послушание, когда все дети Эли шли в непослушание. Верою он получил пророческое слово. Верою он стал отцом Израиля. И верою он одержал победу во всех временах его жизни. Вот суть в том, что вера – это ключ к победе во всех ситуациях. Когда мы держимся за Слово Божье, когда мы держимся за обетование Бога, когда мы не сдаемся, когда мы твердим то, во что мы верим, победа приходит к нам обязательно. Вот о чем я хотел с вами поделиться сегодня. Вера для победы в тяжелых временах. Господи, в имя Иисуса, я молюсь за Твою церковь сегодня. Дай нам откровение о вере. Открой наши глаза, наш ум, наш дух, чтобы мы могли понять Тебя, ходить с Тобой верой и приносили Тебе огромные победы на земле. Во имя Иисуса Христа и весь народ Божий скажет Аминь.